श्री रामदेव मंदिर पुजारी परिषद रामदेवड़ा, हमारे अध्यक्ष श्री अमरसिंह जी तंवर महाराज द्वारा दाता पासो लियो अवतार मिशन 2026, राष्ट्रीय संयोजक श्री कड़वाभाई डामर, राष्ट्रीय प्रभारी श्री किशोरभाई सरवैया, जूनागढ़ जिला प्रभारी श्री विजयभाई करमटा। आज रोज हम जूनागढ़ जिला में भवनाथ तलेटी शिवरात्रि मेला दरमियान आज की एक आश्रम में मुलाकात लिया, जो अपने बाप जी आज अपना परिचय और दाता पासोली अवतार बारे में इसकी भाषा में कुछ कहेंगे। Всем добрый день. Меня зовут Нандини Гири, я саньяси ордена Авана Кара, и имя моего гурджи Харидев Гири Махарадж. Я родилась в России, но сейчас я живу здесь, в деревне Баунат, недалеко от города Джунагад. И я хочу пригласить вас на специальную кампанию «Верните Аватара, о благодетель». Великая кампания 2026 года. Джай Бабари. Под руководством адвоката Шри Амар Сингха Танвара Махараджа, национального президента Шри Рамдев Пуджари Паришад и потомка Шри Рамдев Джи Махараджа организовано паломничество пешком из Дварки, Гуджарат в Рамдевара. В рамках великой кампании 2026 года «Верните Аватара, о благодетель» национальный ответственный министр Шри Кишор Бхай Сарвая Джунагад, а также национальный координатор Шри Рамдев Пир Пуджари Паришад и Гадипати Шри 108 Кадвар Бхай Дамор Магисагар и заместитель координатора округа Джунагад Шри Виджай Бхай Кармотха активно продвигают и ускоряют эту общенациональную кампанию по всей Индии. Основная цель кампании «Верните Аватара, о благодетель» состоит в том, чтобы подчеркнуть, что грех, угнетение и несправедливость адхарма чрезвычайно возросли в мире. В результате природа и мир сильно страдают. Из-за повсеместного распространения адхармы мир постоянно сталкивается с землетрясениями, чрезмерными осадками, пандемиями и другими бедствиями, которые воспринимаются как божественное предупреждение о возможной глобальной катастрофе. Для блага мира все преданные Господа Дваракнатха, Кришны, призываются объединиться в молитве и молиться: «О Господь, о благодетель, пожалуйста, воплотись еще раз и восстанови праведность, дхарму». В Бхагавад-гите Господь Шри Кришна говорит, что всякий раз, когда возрастает адхарма, Господь воплощается. Поэтому это сердечный призыв преданных Господа Кришны: «О Господь, о благодетель, пожалуйста, воплотись снова и защити своих преданных, хранителей дхармы». Шри Рамдев Пуджари Паришад, национальный координатор и Гадипати Шри 108 Кадавабхай Дамор Магисагар Гуджарат, полиция Гуджарата Магисагар. जय बाबारी, जय बाबारी, जय बाबारी, जय बाबारी, जय बाबारी, दाता पाछो लियो अवतार।